Представляю, Алексей говоря, он просто Алекс... моих любимых да. подруг, которые прикалывают по поводу того, что мол, я люблю тебя, я люблю тебя, самое лучшее место, ее отвожу. Всю душу и сердце ей отдаю. И в конечном итоге она говорит, я тебя люблю. И к чему? Прихожу, к какому выводу. Она говорит, мне завтра нужно ехать к типу. Я говорю, не едь. Какому я, типу, я, да? Я, я, да? Не, я расстроенный, блядь. Тип? Я расстроенный. Говорит, кого хоть расстроенный. Я говорю. Ну ты понимаешь. Она говорит, да, я понимаю. Она говорит, ладно, говорит, я стою с тобой. Все, провели с ней, с ней время вместе. На следующий день такая же самая ситуация. И она говорит, Еляшка, я себя таким говном чувствую, но в то же время садится в маршрутку и ебашит к этому, блядь, сипу от меня подальше нахуй. Спасибо, родная. Ты просто, сука, выгоду увидела, что у меня деньги помелись первый раз, когда ты осталась. А второй раз у меня их не было. Ты поехал туда, где тебе уже место согрето было. Куча говна вонючей. Спасибо тебе, Надюшики. Собственно, Алексей рассказал... Э, ну ты мало что рассказал, ты расскажи чуть больше про то, что... Ну я не знаю, ну как-то больше расскажи. Я-то все знаю, просто мне язык не поворачивается на камеру говорить. Ташкуйна. Поэтому расскажи ты. Было как как ну, расскажи праздник, ты про да, это все, про эту любовь, про это все. Ну что это вообще ты происходит? Хочешь ты еще что прикол скажу, бро? Ну расскажи просто. Как часто играл в любовь, живет три года. Ну что я как хотел сказать года? по поводу. 3, ну 3, самая такая какая-то есть, к тому же привычка что ли. Ты изначальная любовь. При... то что ты с девочкой. А давай не нравится. за это, Ладно, давай, за хотел... давай за другое, давай то, Давай за вранье поговорим. За, за девичье вранье. За то, что за то, что как ты говоришь, они постоянно врут, как я вот я ну, хочу, действительно. Я но... понял, я понял, бро. Просто хочу добавить по поводу того, что недавно пишет мне моя девочка ВКонтакте. Леша, почему ты думаешь, если у нас с тобой отношения, то я не должна делать то, что тебе не нравится. Ебаный вроде. Пишет, ты адекватный? Я ей не ответил, я не знал. Я думаю, ебанут отвечу все такое. Она не поймет, потому что она нихуя не понимает. Ебать, кто из нас адекватный? Она говорит, почему я не должна делать то, что тебе не нравится? Почему я не должна поебаться с кем-то? пойти? Почему так, а? Если у нас с тобой отношения. Любовь типа общая штука, да? Типа общая штука, бля. Любовь, Бог, любовь, есть любовь и все такое. Спасибо а тебе. Вот поэтому Бога-то и тут и нет. Да бля, и тут и нет. С, с такими пониманиями, нету. с такими людьми. Вот поэтому удивляешься, почему бог? Бля, бля, почему? Бога нету. да? Да. Я а люблю... Поэтому нет. и нет, вот сейчас понял, да, вот сейчас я понял. Вот, и, в, час, конечно, мы таким в тупик заходим, блядь, с таким всем, господи. Да при чем здесь вообще Бог, скажи мне, при здесь вообще Бог? Да-да. Да, да. да Лёш? Да, бро. При чем это здесь точно. Бог? Она... Вообще это дело, не... при чем вообще я здесь просто... Бог? Вообще, я думал, что я ненормальный. Она мне пишет, почему, если у нас с тобой отношения. Я не должна делать то, что тебе не нравится. У нас должно быть взаимопонимание, блядь. Какое не нравится? Ты сумасшедший. Конечно, мне не нравится, когда тебя трахают. Кто-то другой. Это нормально, это здоровая херня. Кто не согласится? Это я сейчас выключу раза, что... камеру и расскажу вообще про другое, про любовь, которая вообще вне секса. Про именно про любовь. Сейчас я выключу.